Мы снимаем бабосы с МММ, вставляем карточку, 40 рублей в и снимаем отставку.

Вот они, вот они, МММ моей мечты. Продолжаем. Тут на очень долго. По миллиону? Не, не, ну почти Да, вот сюда вот показываю. Ааа, они мои денежки? Вот они мои денежки. Вот, вот они мои хорошие. <с philosop Display>

Долгой, сколько времени? Ты не любишь быть. Попала в вами. меня меняем мир всем, кто платит, свой вы ММ, Здравствуйте, уважаемые Сергей Пантелеевич, участники системы МВ ММ 2012. Сегодня, наконец-то, я дождался свой большой куш. Как я этого долго ждал, как этого долго хотел. Ладно, сейчас много волнуюсь. Перед этим вы видели, как я снимал деньги в банкомате, но я снимал только часть, потому что до этого мне перевели еще 43 с небольшим тысячи рублей, которые лежали у меня на счете. Вот. То есть я их снял заранее, участника были небольшие продукты, в котором участник должен был мне перевести, а остальные 130, ну, грубо 136 тысяч, вот. у него были небольшие проблемы с банком, но он справился, он мне их перевел. И да что либо говорю, вот они, вот они, деньги, вот они, вот, вот деньги, деньги, да, я, я получил их, я наконец-то получил свою эту помощь от системы МММ. Вот. Дальше, Сергей Пантелеевич, я бы хотел сделать небольшое заявление. У меня лежит вклад в системе МММ 2011 в размере 55 тысяч рублей. Так вот, мне не нужно его возвращать, я от него отказываюсь я с помощью системы МЛМ 2012 вернул все свои деньги. Вот, и говорю еще раз, я отказываюсь от тех денег, которые лежат у меня в МЛМ 2011. Вот. Мне хватает просто того реферального процента, то есть как бы я, получается, сам себе реферал, так как бывший участник системы МЛМ 2011, не выживший оттуда ни копейки, но поверивший в МЛМ 2012, вот, я уже и, и эти деньги, которые там лежат, и деньги, которые у меня тут лежат, извините, волнуюсь, все вернул. Всем все платится, мы можем многое, мы меняем мир и финансовый апокалипсис. Все равно скоро будет. Спасибо тебе, МММ. Вырубайся.